белых сколько. Вон там еще 2 штуки. Здесь. А все уже такие перерослые. Вон там тоже один. Маленьких почти и нету. Здесь он был. Вот еще один белый. Сейчас посмотрим. Такой не очень хороший. Вот еще на дорожке 3 белых. Один вон совсем маленький. Здесь вот. И... еще один здесь. Тут уже кто-то срезал. Пройду еще по дорожке этой, посмотрю, что тут есть. Еще один гриб. И вот здесь на дорожке еще. Лисичек сколько на дорожке, много тоже. Вот тут еще один белый. Вот гриб еще. Лесок вот такой вот. Дорога. И вон грибы еще. Вот этот видно, что плохой. Вот эти вроде ничего. Такие вот 2 грибочка. Здесь грибок. Вон там еще грибы. Уже большие тоже. Еще один. Здесь вон тоже уже старые. Вот еще один грибок. Вот здесь вот еще гриб. Где-то я еще там видела. Ага, здесь еще гриб. Сейчас пройду еще здесь немножко посмотрю. Здесь уже переросший. Ну вот, пришла я опять на это же место, где я была. Здесь, как всегда, полно грибов. Но все вот такие вот большие. Здесь еще.
Уже старые, переросшие. Здесь он на дорожке здесь.